Всем привет и добро пожаловать на новый влог. Я в ванной, начинаю это видео, потому что хочу вам показать свои покупочки из Золотого Яблока. Что же мне здесь пришло? Я уже все опробовала на самом деле, поэтому даже расскажу вам свое мнение небольшое. Во-первых, это вот такой вот гель для душа от известного бренда. Пахнет чистотой, достаточно сильный, кстати, аромат, поэтому не всем такое заходит. Но я его покупаю уже второй раз. Есть минус у этих гелей, именно в маленькой вот этой вот упаковке, сейчас я открою. Здесь вот эта вот штучка, она такого большого достаточно размера, соответственно, очень много геля сразу выливается, то есть неудобно никак не отрегулировать количество геля, а его нужно совсем немного, потому что он хорошо пенится. Дальше у меня вот такой вот крем, точнее это лосьон для тела, бренд, вот название бренда. И здесь запах роза и мускус. На самом деле запах розы я не люблю, но этот аромат действительно такой прикольный, лосьон очень легкий. Аромат остается ненадолго, то есть это, наверное, такой больше летний вариант, и он не парфюмированный, хотя вроде бы на сайте или, было заявлено вроде как, что он парфюмированный. Но нет, он очень легкий и как будто бы оставляет такое ощущение небольшой липкости. Вот, в принципе, за 300 мл он стоил где-то рублей 700-800, нормально, я считаю. Так что не знаю, буду повторять или нет, но пока что пользуюсь в жару, мне заходит. Здесь вот такая вот энзимная пудра от бренда Profka. Я как-то видела эту энзимку у косметолога в запрещенной соцсети, либо даже в ТикТоке. Попробовала уже 2 раза. Мне нравится вообще энзимку, я обожаю. Я прям добавляю в гель для умывания ее, либо для тела можно ее тоже использовать. Очень классно, мне понравилось. И вот таких вот 2 средства. Первое, Ладор, это пилинг для кожи головы. Он в таком маленьком формате, я уже попробовала, не могу сказать пока что. Да, ощущение чистых волос, точнее чистой кожи головы присутствует, но не могу сказать, что прям вау. И второе, это вот такой вот пилинг от бренда Таше. Тоже его 1 раз уже наносила. Пока что тоже ничего не могу сказать, потому что вроде как я не заметила, если честно, ничего вообще от этого пилинга. И он идет с кислотами, получается, вы наносите его на грязные волосы и ходите с ним минут 20-15. А здесь же сразу на мокрые волосы наносится вот этот вот пилинг, и по времени получается, что им пользоваться удобнее. Покажу вам мой ужин. Это стейк рыбки кижуч и тушеные баклажаны, и тушеные кабачки с грибами. Вот такой вот легкий ужин. Так, возьму я, наверное, с собой вот эту вот большую сумку свою, очень классную, я ее очень люблю, она реально удобная. Единственное, что вот здесь ручки немного натирают, если долго носить именно под рукой или вот так вот под пальчики. Вот, и она, тяжеленькая сама по себе. Давайте посмотрим, что, я с собой беру. Здесь солнцезащитные очки, они мне пригодятся сегодня, потому что у нас в Питере солнце будет. Здесь расческа, вот эта вот маленькая от бренда Жанек или Жанеке. Очень классный бренд, мне нравится. Здесь наушники, вообще обычно я ими не пользуюсь в свои выходные дни, а они у меня лежат со вчерашнего рабочего дня, потому что на работе я обычно залипаю в наушниках. Потом у меня антисептик такой от бренда Шик. Кстати, он, конечно, воняет немножко. Хочу другой себе купить, но он удобный. Вот такие вот салфетки от Золотого Яблока. Прикольные. Карт-холдер. Кстати, блистер лежит. Это я в Литуале слушала духи, и в итоге я их купила. Потом они мне перенравились, и я хочу их теперь продать. Так, здесь у меня микрофон для камеры. Ключи. Потом все для губ, Dior, Clarins у меня, и еще карандаш для губ, хотя я обычно не пользуюсь этим. Какие-то жвачка Orbit. И все. Сейчас здесь еще будет лежать камера и с чехольчиком. Вот, а так, собственно, все это мы берем с собой. Вроде ничего не забыла.
Ну что, я уже все, смотрите, какие мне реснички сделали. Очень был запрос на натуральные, классику, лисичка, и они коричневые. Сейчас выйду еще на улицу. Я жду такси. Мое сейчас должно подъехать. Меня еще батончиком угостила Вика, у кого я делала реснички. Потому что я ничего не завтракала, как раз сейчас по дороге съем, и я уже... Ну, я не опаздываю на маникюр, но мне здесь ехать минут 10. Сейчас уже 46 минут, а у меня в 14:00. Сейчас подожду такси, а может это оно и стоит. Я уже сделала маник, вот тот же самый цвет, просто немного убрала длину. Мы уже приехали в Мелу, сейчас выбираем родителям подарок. Я думаю купить кофе, сейчас будем выбирать в Контате, потому что у них здесь очень вкусные всякие ароматы кофе, очень буду пробовать. У нас здесь большой пакет из Контаты. Так, ну это Давида Хендерсон. Смотрите, мы взяли 4 разных варианта кофе по 350 грамм. Да офигища. Как вы думаете, насколько это все вышло? На 8 тысяч. Вот так вот. Чуть-чуть кофе купили. Мы сейчас были еще на массаже. На вот этом вот. Периодически Давид любит такие массажеры. Я с ним была. Немножко нас раскумарило. Хочется спать теперь. Идем по делам дальше. Мы еще и на рынок заехали. Взяли дыню, арбуз. Ну и наши покупочки. А здесь еще лайм, да, футболочка? Погодка сегодня то чик просто. Но хочется спать. И сегодня, кстати, будем смотреть «Выжить в Дубае». Сейчас я закрою. Все. Ой, сори. Что хотела я сказать? В общем, я сегодня показывала, что у меня в сумочке, что я с собой беру. И я купила, получается, у меня там лежал блистер с духами из Летуаль. Я купила духи, и когда начала ими пользоваться, я поняла, что они мне вообще не нравятся в плане... Нет, запах прикольный, но они прям слишком химозные, какие-то тяжеленькие, и у меня болит все-таки голова. Вот, и как будто бы чешется тело, вот куда я наношу. Поэтому я, наверное, их продам, возможно, выложу на Авито, не знаю, делаю так впервые, не знаю, вообще кто-то купит или нет, ну, посмотрим. Ну что, мы выезжаем. Ребята, мы наконец-то в отпуске и отправляемся в Крым. У меня прям рядышком с Крымом живут мои родители, в общем, все близкие родственники, и поэтому мы поедем их проведать. Мы не виделись уже года 2, вот. Последний раз мы тоже к ним ездили. И в этот раз мы еще решили где-то на недельку, ну не знаю, посмотрим вообще по ситуации, остаться еще в Крыму тоже отдохнуть. И сегодня такой был немножко бешеный день, потому что такой тревожный. Для меня нужно было все успеть собрать, ничего не забыть. И в итоге получилось, что не все поместилось вообще в чемодан. У нас куча еще пакетов, 2 рюкзака, моя сумка большая, вот здесь у меня пакет. Вот. И, кстати говоря, у нас верхние полки и в обратную сторону тоже. Но сейчас просто у нас пока что нет попутников. Поэтому мы сидим, пользуемся удовольствием. Пересвет. Пользуемся удовольствием посидеть на нижних местах до завтрашнего утра. Вообще ехать нам из Питера где-то почти 1,5 суток, да? Сутки и 17 или 16 часов, где-то вот так вот. Мой лук для поезда. Я, кстати, себе купила новую вот такую вот толстовку на молнии из Зарины. Футболка, которую не жалко, я ее уже испачкала. Вот. И такие велосипедки, типа шорты. Даже не велосипедки, а шорты. Очень прикольные, со стразиками они. И кроссовки там у меня внизу. Ой, ребята, у нас уже второй день. Ну нет, как? Получается, сегодня уже следующий день. Мы сегодня целый день будем в пути. Еще у нас остается одна ночь. И завтра утром мы уже приедем в Крым. Вот. Что хочу сказать. Мы уже были в вагоне-ресторане. Я там, правда, ничего не снимаю, потому что там достаточно много людей. Как-то мне неудобно, знаете, типа. И они громко разговаривают, поэтому мне неудобно. Сегодня ночь, конечно, была... У меня ощущение, как будто я и не спала вообще вовсе. Кстати, на улице очень так жарко. Но сейчас остановочка, мы вышли прогуляться, немножко размять кости, как говорится.
Мне, конечно, не нравится, как я выгляжу здесь в поезде, плюс здесь как-то очень пыльно, но мы обнаружили, пока шли в вагон-ресторан, что недалеко, через вагон, есть еще один вагон, который прям очень, ну не прям очень, но просто получше по комфорту, чем у нас. И мы туда стали ходить в уборную, там даже есть душевая, ну, конечно, я бы в душевую вообще бы ни за что бы не пошла, в общую. Но факт в том, что там достаточно чисто, немножко другой получается сам тип вагона. Были места в том вагоне, когда мы смотрели билеты, но почему-то нам, когда мы стали покупать в кассе, продали билеты не на тот вагон. Там именно качество вот этой вот фигни отделки другое. Вот. И что-то еще я хотела сказать. И еще сам факт того, что к нам так никто не подселился, не заселился, и все, мы уже проехали, получается, ну, половину, может быть, или сколько. В общем, нам проводник сказал, что уже вряд ли кто-то сядет, поэтому мы будем, наверное, перебираться на нижние полки. И это вообще удача, я считаю, это очень круто. Потому что наверху не особо комфортно. Так, ну всем приветик. Мы уже третий день находимся на родине. Сегодня 2 сентября. Это моя племяшка Поля. Сумочка, которую мы, кстати, привезли. Давид выбирал сумку сам. Без меня, кстати говоря. Вот. И мы сегодня здесь вообще, кстати, встаем очень рано и очень легко, потому что, ну, я не знаю, в 7 утра встать вообще без проблем. Я прям высыпаюсь, потому что рано ложимся, потому что рано темнеет и устаем. Такие активные дни у нас здесь. Вот, я уже побывала в своей родной школе, поздоровалась со своим классным руководителем, потом еще музыкальным руководителем. Посмотрела на ремонт, который здесь делали. Вот, и что еще? У нас, короче, план такой, что мы сегодня выбираем жилье в Крыму и хотим завтра уехать в Крым. Вот, с племяшкой тоже вместе. Вообще у нас вайб такой, мы пока что как будто бы не отдыхаем, да? Ну, типа, все, что-то надо делать постоянно, что-то происходит, какие-то телодвижения туда-сюда. И что еще? Сейчас пойдем завтракать, уже время 10:30 дня. И, кстати, здесь линейки не проходят. Вся праздничная такая часть у детей проходит уже в помещениях, в классах внутри. Так что на линейку мы не попали, мы просто отвели Полину и ожидали ее возле школы. И сегодня еще пойдем на концерт в музыкальную школу, потому что Полина у нас играет на скрипке, скрипачка, она будет выступать. Я не люблю купаться. Всем привет! Мы едем в Ялту. Мы наконец-таки в Крыму. Мы сейчас на стоянке, точнее, на заправке. Нас стало укачивать, потому что такая дорога непростая. Да. Вот, мы сейчас остановились, взяли жвачки, потому что они помогают от укачивания. И, в принципе, уже дорога более-менее должна быть. Нам уже остался где-то часик доехать до Ялты. Мы в Ялту на 1 день погулять, покупаться, посмотреть дворцы. Вот, и я вам поснимаю все, потому что в последние дни я вообще ничего не снимала. Как мы приехали в Крым, я ничего не снимала, потому что мы купались, отдыхали.
прям опасненько. Да там такие скалы. Можно фотку сделать. Ну все, мы поплавали, очень круто, я очень рада, что мы себя заставили поднять утром пораньше, потому что мы уснули поздно, смотрели еще сериал «Королева Шарлотта» и хотели пить кофе, а в итоге что-то кофе передумали, хотя я думаю, что я потом попозже возьму кофеечек, пришли сейчас на завтрак. Мы зашли в столовую, здесь вам показываю все в формате шведского стола такого, набираешь, что хочешь. Все довольно цивильно выглядит. Здесь на завтрак много вариантов подаются, но это все как бы тесто, молочка. Я такое, мне уже надоело просто. Да. Салатики, колбаса, сыр, мне тоже такое не хочется. И вообще я выпила кофе, поэтому мне ничего не хочется. Мы взяли, ну, я буду арбуз и дыньку. А так здесь еще салатики есть. Горячие блюда тоже есть. Но просто уже здесь в основном все одно и то же. Поэтому за неделю, ну уже за 11 дней надоедает такая еда. Плюс-минус все столовые похожи между собой по ассортименту, по еде. Сейчас вам покажу еще, что есть. Вот курочка здесь, отбивные всякие, кашка, шакшука. Яички красивые. Так, мы на втором этаже этой столовки. Так все выглядит симпатично. Я буду фруктики. Очень вкусные, я уже попробовала. У Давида очень жирные отбивные. Он сейчас промокнул миллионом слоев салфеток, чтобы убрать лишний жир. Вот в этом минус вообще здесь еды, то что все очень жирное. А все остальное закрыто. Да, нормальные кафешки закрыты. И такой вид на Кипарисовую аллею. Кипарисовая аллея здесь это самое такое туристическое место, потому что здесь находятся столовые, здесь находятся кафешки, которые работают преимущественно с вечера, они открываются, и там уже живая музыка, певцы всякие, танцы и так далее. Вот, поэтому, к сожалению, здесь нет прям таких кафе с классными завтраками, какими-то, типа там авокадо-тост или что-то такое, в общем, как в Питере. Здесь даже скрэмбл пишут неправильно, если честно. Вот.
И также здесь находится очень много всяких магазинчиков с товарами типа там летней одежды, купальники, шлепки, всякие крымские сладости, приколюхи всякие, чаи, что еще? Может, быть, работает? Татушки всякие, всякое такое. Кстати, я сделала себе переводное тату на спине. Но я не знаю, как это показать. Я в майке, поэтому сейчас не буду показывать. У нас уже вечер, и наша программа сегодня днем была, это мы провели мою сестру с племянницей, собирали вещи, лежали, смотрели сериал, я собралась. Кстати, мне сестра отдала маску Label для восстановления, и я ее так много нанесла, потому что у меня были такие сухие волосы, и в итоге я перепитала волосы, но уже перемывать голову не стала, потому что мы прям ограничены по времени. Давно у меня такого, если честно, не было. Но не скажу, что прям маска супер классная, хотя в принципе, нормально даже. Увлажнила и отлично. А сейчас мы пришли уже поужинать. О, боже, надеюсь, меня слышно. Мы пришли поужинать снова-таки на аллею. Хочу вам показать здесь меню, расценки какие. Это именно кафе. Оно утром не работает, к сожалению. То есть здесь на завтрак к ним не прийти, хотя завтраки у них есть. Вот. Они открываются, мне кажется, где-то после обеда, либо в обед. Мы взяли домашний салат. Ну, цены, я думаю, есть много позиций из морепродуктов, мясо, также у них сковородки. Вот я, кстати, взяла сковородку. На мангале что-то могут приготовить, роллы есть, очень много, даже сеты прикольные. И еще здесь пицца и паста. Но мы пиццу взяли с собой в дорогу. Я думаю, в поезде сегодня вечером, либо завтра уже съедим. Вот. Ну и барная карта. Цены, знаете, тут плюс-минус похожи, мне кажется, как средние цены в Питере. Но, конечно, уровень обслуживания, подача блюд, конечно, это же все такое на среднем уровне, скажем так. Но я могу сказать, что мы вообще особо не привередливы. Главное, чтобы была свежая еда, чтобы было вкусно приготовлено, а готовят здесь вкусно. Вот. И, в принципе, на короткий промежуток времени комфортно вот так приехать чисто на море. Здесь такой какой-то деревенский вайб, поэтому комфортно. Через 1,5 часика мы уже будем выезжать. Еще заказал. Так, у Давида здесь мидии, но в прошлый раз мы здесь их ели, они были вкуснее, кстати говоря. Здесь домашний салатик просто обычный, огурцы, помидоры, перчик и сковородка моя, индейка, картофель, брокколи и фасоль стручковая. Наконец, еда не жирная. Да, и чай с лимончиком. Давиду еще мясо принесут. А я, мне кажется, уже одной этой сковородкой наемся. Всем привет! А мы уже в Питере. Мы сегодня утром приехали в Питер и отнесли вещи. Точнее, приехали домой. Я уже запустила стирку, потому что сейчас буду все стирать. Также у меня днем будет маникюр сегодня. И пришли, конечно же, на завтрак в ресторан, который рядом с домом у нас открылся. Прочувствовать этот сервис после Крыма. Вот, и Питер нас встретил достаточно хорошей погодой, плюс 25 у нас сегодня днем. Моя любимая чайная пара, которую мы купили здесь, себе домой я взяла, мне понравилось очень. А на ВБ на Озоне такие не найти. Комплимент нам принесли, арбузик. И сейчас ждем завтрак. У меня сырнички, еще омлет мне принесут, они очень вкусные, я уже попробовала у Давида. Бриош с ветчиной и салатик такой. Как хорошо. На контрасте, да? Потому что начинаешь привыкать в Питере. И когда приезжаешь в такие маленькие населенные пункты,
понимаешь, насколько важен сервис и качество еды, конечно.